бессонница. Гомер. Тугие паруса. Я список кораблей дочел до середины. Сей длинный выводок, сей поезд журавлиный, что над Элладою когда-то поднялся, как журавлиный клин в чужие рубежи, на головах царей божественная пена. Куда плывете вы, когда бы не Елена, что Троя вам одна, ахейские мужи? И море, и Гомер, все движется любовью. Кого же слушать мне? И вот Гомер молчит, а море черное витийствуя шумит и с тяжким грохотом подходит к изголовью. Второе стихотворение. На протяжении многих зим я помню дни солнцеворота, и каждый был неповторим и повторялся вновь без счета. И целая их череда составилась мало-помалу тех дней единственных, когда нам кажется, что время встало. Я помню их наперечет. Зима подходит к середине, дороги мокнут, с крыш течет, и солнце греется на льдине. И любящие, как во сне, друг к другу тянутся поспешней, и на деревьях в вышине потеют от тепла скворечни. И полусонным стрелкам лень ворочаться на циферблате, и дольше века длится день, и не кончается объятие.